Добрый день. Вы можете себе представить, какой был силы ураган здесь в Ирландии? Вот такое вот дерево. Сейчас я обойду его спереди, покажу. Вырвало, ну как вырвало? Ну вырвало реально с корнями. То есть оно, ну как высота двухэтажного дома, вот это вот все вместе. Корневая вот эта вот площадка. Там поломало деревья. Ну вот это вот именно пример того, насколько был сильный ураган. Вот такое дерево. Его как соломинку только хлоп и положило. И с этой стороны вот тоже повалены деревья.